Макар Макарович Яковлев – человек-история, следователь, который стал легендой. Об его опыте расследования крупных уголовных дел рассказывали на страницах центральных юридических журналов страны. А все потому, что методы работы Макара Яковлева с подозреваемыми были похожи на процесс разоблачения. Это всегда поиск истинных мотивов и тонкое знание психологии. Следователь должен быть, особенно в современное время, неподкупным. Следователь должен быть, самое главное, еще справедливым. А раньше было понятие судебный следователь. Мы сейчас употребляем термин субъект уголовного преследования. Я не очень-то согласен с этим термином субъект уголовного преследования. Следователь не только должен преследовать, он должен быть, если хотите, очень объективным исследователем. Очень плохо, что из принципа уголовного процесса исключили принцип объективной истины, поиска объективной истины. На самом деле следователь занимается распознаванием, познанием неизвестного. После окончания юридического института в Свердловске юный Макар Яковлев был направлен на работу в органы прокуратуры. 19 лет он служил на должностях старшего следователя по особо важным делам и начальника следственной части прокуратуры Якутской ССР. Макаром Макаровичем были расследованы и раскрыты сотни хищений в особо крупных размерах, неочевидных убийств. Так, в 1980 году Макар Яковлев руководил расследованием самого крупного хищения алмазов в истории СССР. Мы привлекли 13 человек. Из них 10 армян, трое наших, русских женщин. Трое, да? Говорили, что люди кавказской национальности никогда на признанки не идут. А на самом деле все признались. А мы тоже по этому делу достаточно так, оперативно работали. Мы даже были в Армении. Мы из Москвы взяли оперативных работников. Отсюда оперативные работники были. Мы прилетели как будто инкогнито, никто нас не знает. А на самом деле нас давным-давно засекли. Приехали обыск сделать, там ребята здоровые стояли. И в те времена они вооруженные были. Это 80-е годы уже они вооруженные были. У нас одни макаровки были там. Чуть стычка была, но в конце концов мы мирно это следственное действие завершили. Кослева 13 лет там получила, Амбраян тоже вот такой срок. Так, примерно так. Некоторые из них там по 7 лет получили. Макару Макаровичу, как одному из лучших работников Якутии, доверяли возглавлять следственные бригады России. Молодой, энергичный, эрудированный следователь руководил следственными бригадами в Магаданской, Камчатской, Кемеровской областях и в Западной Украине. Макар Яковлев руководил расследованием хищений в известном советском магазине в ГУМе на Красной площади Москвы. Был заместителем руководителя следственной бригады, занимавшейся расследованием злоупотреблений в Главном управлении торговли Москвы. Мы это дело расследовали и привлекались очень такие уважаемые люди. Трегубов Николай Петрович, это начальник системы торговли в целом всего города Москвы. Он имел прямой выход к Гришину. Он имел прямой выход работникам ЦК Компартии. Там система была. С самого низов до верху должны платить. Мы расследовали с охватом 20 лет, начиная с 1963 года по 1983 год. С точки зрения методика расследования, интересная была. Там связано было не прямыми хищениями, в основном взятки были. Взятки, подачки, и прямое хищение там. По мотивам раскрытых Макаром Яковлевым крупных уголовных дел были написаны книги, которые впоследствии стали бестселлерами детективного жанра. Макар Макарович является прототипом главного героя фильма, который также был снят по мотивам раскрытого им дела. Этот фильм стал номинантом и победителем многих международных кинофестивалей. Ко мне пришли 3 человека, да, признанки, аж 3. Я убил, мол. Первый раз они Денисова нашли, Пьянчугу, но они какие-то отношения имели Авелевой, да. В то время он дупле пьяный лежал у себя дома, а я хорошо знаком с ним, никак не подходит. И канал ранения, и прочее. Потом, когда экспертизу сделал, группа крови, оказывается, совпала группой крови Авелевой. Это подрался, ее полностью съездили. Это его самого кровь, оказывается. Видите, как получается.
а потом все остальное сходится, то я его освободил из-под стражи. И тогда жалоба пошла, прокурор республики Кратаеву. Он меня перетащил на ковер, да. А что ты там сидел, доказано, а ты дело испортил, говорят. Понимаете? А я говорю, нет, это не он. А я доказал, что нашел потом 4. Интересное дело было. Тут я как опер бегал. Сам. Сейчас у Макара Яковлева 3 детей, 8 внуков и более 100 студентов в Северо-Восточном федеральном университете. С 2007 года и по настоящее время он является заведующим кафедрой уголовного права и процесса и всеми силами пытается воспитать идеальных следователей, ответственных, честолюбивых, объективных и неравнодушных. Наши студенты становились победителями международных конкурсов, даже оставляя позади студентов МГУ, студентов Санкт-Петербургского университета. Так что мы вышли на соответствующий уровень, мне кажется, так. Надо быть усердным, надо всегда двигаться к познанию, побольше знать, работать над собой, надо иметь волю. Если действительно хочешь быть настоящим юристом. Практика следственной работы навсегда оставила глубокий след в жизни Макара Макаровича. Он пишет научные труды и всегда с интересом следит за работой Следственного комитета России.